Сегодня я впервые за 1,5 года выйду из штата Калифорния, где я живу, в Лос-Анджелесе, в штат Аризона. Сейчас подъехал, смотрите, кого увидел. Осликов. По-моему, это ослики или лошади. Вообще на осликов похоже. Многие эти горы состоят в основном из песчаника, которым миллионы лет. Ну что, вот я и добрался до этого знаменитого Гранд-Каньона. Это будет очень ностальгирующе и круто. Поехали! Ребята, of на связи Влади Корс. Сегодня я впервые за 1,5 года выйду из штата Калифорния, где я живу, в Лос-Анджелесе, в штат Аризона, и посещу 3 города. Это город Феникс, Прескотт-Валли, где я буду работать и вам показывать работу в Amazon Flex, где буду прокачивать свой аккаунт, а также город Седона с Красными горами. Также, возможно, я заеду на Гранд-Каньон. Это самое крутое и достопримечательное место в Америке. Пишите свои комментарии, вдруг вы находитесь сейчас в Америке, кто меня из Америки смотрит. Были вы в этих местах или нет? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, поддерживайте, так как я достаточно иногда стараюсь, конечно, но в последнее время вот из-за того, что у меня такие эмоциональные состояния случаются, я редко снимаю контент. Я, кстати, веду в Телеграме еще свою деятельность, рассказываю про свою жизнь в Америке, поэтому тоже поддерживайте мой Телеграм-канал. Там периодически выходят розыгрыши премок, денег и каких-то вещей из США. Это будет очень крутой выпуск, потому что реально первый выезд наконец-то из Калифорнии, тем более я отпрашивался у офицеров, так как у меня еще приложение BuySmart Link есть. Это будет очень ностальгирующе и круто. Поехали! Кстати, по пути мы заедем в город Палм-Спрингс. Это город, так скажем, там много очень пальм, очень жарко. Вот. Через Лас-Вегас, к сожалению, мы не прокатимся, потому что маршрут так построен, то, что там и идет именно через низ, так скажем, через Калифорнию. Говорят, то, что в Аризоне очень дешевый бензин, там что-то порядка $2 за галлон стоит. 1 галлон это 3,8 литра. А в Калифорнии он стоит $4, то есть в 2 раза, считай, дешевле в Аризоне. Кто не в курсе, что за приложение такое Amazon Flex, это приложение по доставке посылок, то есть люди сами регистрируются в этом приложении, используют его для того, чтобы быть драйверами Amazon. Так как сейчас напряженная обстановка в Калифорнии в плане работы, то что невозможно, в принципе, установить его, имея любой zip-код, потому что очень много рабочих мест, точнее наоборот, очень много людей, а рабочих мест очень мало, то есть высокий спрос и маленькое предложение. Поэтому я вот выезжаю в Аризону для того, чтобы там прокачать аккаунт Amazon Flex. Буду вам тоже транслировать это видео, показывать, какие блоки ловлю, на какую они сумму. Может быть, кому-то даже будет интересно, потому что многие сейчас люди переходят с доставки, там, с DoorDash, с Uber на Amazon Flex, потому что достаточно напряженная обстановка сейчас вообще с работой. Тяжело куда-то устроиться в Калифорнию. Многие люди вынуждены уезжать из США в связи с новыми законами Трампа, администрации. Людей пытаются, в общем, выжить, грубо говоря, мигрантов, вот, всякими новыми законами. Сейчас придумали какую-то оплату за форму А589. Поэтому вот приходится крутиться, вертеться, только самые сильные выживают. Когда едете на хайвеях, будьте особо внимательны, потому что вот можно ехать разрешенную скорость 65 миль, но иногда бывает, вот они резко так тормозят, вот то, что можно врезаться в задницу кому-нибудь. Слева расположена вот линия, вот эта вот, которая отделяет двухсторонний белый, это CarPool. Здесь обычно, если люди проезжают, это еще называется Fast Track, они обычно платят. Вот здесь указано Express Lane Ads. То есть то, что линия заканчивается, но по сути вот люди, которые по этой линии едут, они платят определенную сумму. Есть сайт, прям так и называется Fast Track, и вот они оплачивают. Типа, эта вот линия предназначена для тех, кто хочет побыстрее проехать, чтобы типа без пробок было. Мог бы подсобить родителям, поступки не требуют зрителей. Ты не поднялся от слова совсем, если зовешь таксиста водителя. Ну что, я сейчас заехал на заправку, уже проехал всю Калифорнию, въехал в Аризону, осталось буквально, 80 миль до города Феникс, до центрального города в штате Аризона. И заметил, что здесь в 2 раза дешевле бензин, чем в Калифорнии. Сейчас он здесь стоит $2.79. АИ-87, это как у нас типа АИ-92.
Если оплатишь картой, то $2.79. Здесь есть как АИ-87, 89, 91. 91 это как у нас, наверное, 98. Вот, сейчас будем заправляться 87. Видите, $2.79, очень дешево. То есть реально цены очень удивляют. Пойдемте глянем, посмотрим, что у них тут продается в магазине на заправке в Аризоне. Сильно ли отличается ассортимент от Калифорнии? Цены тоже на продукты, например, такие же дешевые, как бензин или нет? Те же кофейные автоматы, Red Bull. Тут для заправки для кофе, тут всякие есть штуки, типа их можно добавить в кофе. Вы наливаете, берете стаканчик. Есть, кстати, еще айс. Это ледяной лимонад, сколько я знаю. Берете стакан, наливаете кофе и далее добавляете вот те вот добавки. То есть они там разные есть. Кстати, на любой заправке вообще в Америке вот такие вот автоматы стоят практически везде, я их вижу. Здесь можно налить газировку любую. Тут есть Доктор Пеппер, их любимый рот-бир напиток, Фанта, Спрайт, Пепси, Кок или Кока-Кола, они называют некоторые Кок. Все, что душе угодно. Цены сильно от калифорнийских не отличаются. Поехали дальше в путь, осталось буквально ехать час до Феникса. Ну что, после длительной дороги, сколько там, 380 миль, нужно обязательно перекусить в закусочной Деннис. Ну, я называю ее закусочной, на самом деле это кафе, которое расположено по всем штатам Америки, есть даже в маленькой любой там деревушке американской. Давайте вместе посмотрим, что там находится внутри, какие там цены, какой там ассортимент. Дали мне вот такое вот меню из их фирменного ресторана. Сейчас будем выбирать, смотри, какие цены. Цены достаточно демократичные относительно. Хоть ресторан круглосуточный, но цены не прям кусаются. То есть вот в среднем где-то вот $15, $13 какие-то есть. Панкейки всякие с яичницей, с бекончиком. Это как типа сэндвичи. Как же без бургеров в Америке. А мы будем есть хорошую еду, здоровую точнее. Вот за $18 вот есть стейк, все стейк. Здесь тоже. Вообще, честно скажу, в Америке очень много интересных ресторанов, которые я бы хотел посетить. Но чем мне нравится Деннис и чем он непримечателен, то что, во-первых, круглосуточно есть во всех штатах, да, во всех городах, как я и ранее сказал. Демократичные достаточно цены относительно других ресторанов. Обслуживание, тут есть официанты. В Аризоне, кстати, отличается от Калифорнии. Наверное, люди все-таки, что они тут как будто бы добрее, что ли. Они тут все с улыбками очень сказали «Welcome to Arizona». В общем, заказал себе вот такой вот бурбон чикен скиллет за $15 и манго смузи. Все встанет примерно в $20, а с таксы где-то 23, как я понял, посчитал. Принесли вот такую вот вкуснятину. Аппетитно достаточно выглядит. Сок. Оранжус. Кстати, у них не было смузи, да, поэтому пришлось заказать сок. Знали бы вы, как хорошо прожарена эта курица, как она хорошо сладко естся. Все, кто кушает сейчас и смотрит, если это видео, приятного аппетита. Брокколи прожарено идеально, мягко, сочно. Картошка тоже. Немножко, конечно, в масле. В целом, еду в Деннисе я оцениваю на 8 из 10. Вот и покушали. Общий чек встал на $22.89. В общем, $23 вместе с таксом получается. Can you say for my subscribers пока-пока on Russian? Пока-пока. Приехал в одну маленькую деревушку под названием Прескотт-Валли, где буду выполнять доставки на Amazon. И пока ехал, наткнулся на один дом, который украшен полностью весь к Хэллоуину. Сейчас же Хэллоуин, у нас лет получается октябрь. Вы только посмотрите, там чаки, скелеты. В общем, пойдемте вместе посмотрим. Я как к двери подошел просто, там какая-то тыква рот открыла. Я аж даже вздрогнул, подпрыгнул, напугался. Надеюсь, там никто не выйдет. Вспоминаете фильмы ужасов? Насколько же надо быть отчаянным, чтобы так дом разукрашивать? Ну это же вообще так только американцы могут. Посмотрите. Здесь написано danger, опасность. Тут, кстати, флаги почему-то такие красные. С ястребом непонятно, что это значит. И вот тут подходишь, такая тыква.
страшилки, ужас, короче. Смерть с косой. Это, по-моему, Фредди Крюгер. Офигеть, да? Вот, блин, американцы дают. Вот мое доброе утро сегодня. В общем, отель такой неплохой достаточно. Здесь 2 кровати, правда, пришлось снять. Я не знаю, самый дешевый вариант рассмотрел за $85. С таксом он вышел где-то... А, нет, с таксом он вышел 85, да, без такса 78. Неплохой такой отель. Кстати, в Америке удивительный факт, но практически вообще я не видел утюгов и гладильных досок. То есть это вообще редкость огромная. Погнали на завтрак. В общем, пришел вот в этот breakfast room. Здесь вот я вижу на сходе яблоки, апельсины, сальса любимая. В основном это больше мексиканская любимая вот штучка такая. Соуса есть, перец, салфетки. Вот здесь какая-то scrambled eggs. Это вот здесь яйца. Это обязательно. Белок, конечно же. О, и сосисочки. Моя любимая, кстати, охотничьи сосиски. Тут можно отлить кофейку, пакетики, сахар, чай. И вот наш American breakfast будет сегодня такой вот. Сейчас приехал в Мак, возьму себе кофе. Покажу вам заодно цены, какие в Макдональдсе, кстати. И выдвинемся в путь работать на Amazon Flex. Кстати, еще блок пока не поймал, у меня только пойманный блок на среду, но пока буду ехать, может быть, какие-нибудь горы вам покажу, потому что мы находимся в Аризоне. В среднем, вот видите, комбо $12 стоит. Кофе наша ненаглядная $1.79. В Лос-Анджелесе, кстати, стоит дороже кофе, чем здесь, так как здесь и бензин дешевле, ну и в целом и цены демократичнее. Вот, например, латте $3 стоит. Сейчас что-нибудь возьмем и зарядимся. Ну что, по планам сейчас прокачать аккаунт Amazon, ловить блоки. Если блоков не поймаю, буду работать на DoorDash. И обязательно в ближайшие дни, наверное, сегодня или завтра, съезжу на Гранд Каньон. Покажу это величественное место. Приехал сейчас на склад Amazon забирать первый блок. Выпал блок мне буквально полчаса назад на $84 за 3,5 часа. Тут вот поля, коровы сзади меня, красота, Аризона. Ну вот и все. Загрузили мне целую машину посылок, точнее я их сам загрузил. Вот у меня сзади большое количество коробок Amazon. Вот здесь вот тоже куча пакетов. Сейчас буду развозить. Сегодня второй день моего путешествия по Аризоне. Сейчас опять заехал в какую-то деревушку. Вы только посмотрите на эти виды. Просто вот вокруг одни горы, просто пустыня, вот вообще никого нет, тишина. Прям настоящая реально американская деревня. Нифига себе, вон тут, смотрите, трейлера продаются, в которых люди живут. Смотрите, какие новые. Наверное, 25-го года. Вау. Смотрите, как здесь красиво стригут люди. Вау. Прям этот, как его. Некоторые деревья прям очень хорошо ухожены. Вот в ЛА такого вообще не увидишь в Калифорнии. Этот замок реально, я не знаю, это что, комната страха или что? Очень интересно, конечно, что это такое. Выглядит достаточно специфически. В общем, я тут выяснил, оказалось то, что это dental office, оказывается. Представляете, здесь лечат зубы. Вот такое вот учреждение интересное, где при этом выглядит как комната страха, но здесь находится dental office. То есть это что-то, ну, на грани удивительного. То есть я им говорю, типа, it's very amazing, что это реально круто, что вот детям предоставляют такое обслуживание и такой вот здесь дизайн, то есть это реально круто, если честно. Я, конечно, первый в жизни такое вижу. Приехал сегодня второй день делать Amazon Flex. Сегодня поймал блок на, значит, $130 за 4 часа с 4:30 p.m. до 8:30 p.m. Сейчас приехал на склад. Вы перед тем, как приезжать,
заранее лучше побеспокойтесь, чтобы не опаздывать, потому что Amazon Flex за это жестко того в заднее место. И как приезжаете, нажимаете то, что вы arrived, прибыли, и после этого проверяете, ну там, сканируете свое лицо, фотографируете, проходите верификацию, подходите туда на склад, и ваши права будут сканировать. Не забывайте с собой брать обязательно driver license, потому что если вы не возьмете, забудете, то будут большие проблемы. Смотрите, как классно. Сделали отдельную велосипедную дорожку для велосипедистов, для самокатеров, хотя маленькая деревня. О, нашли петухов. Наконец-то. Лошадки, да? Видите, какие? Шикарные. Ну что, у меня сегодня третий день. Доброе аризоновское утро. В общем, сейчас приехал стирать вещи в лаундромат. К сожалению, в Америке во многих квартирах, местах, даже отелях нет стиральных машин. Такая вот тут специфика. Не то, что загнивающий Запад, просто здесь такая специфика, что здесь люди обычно ездят в отдельные лаундри и стираются. Вот сейчас приехал, нашел в этом Прескотт-Валли, в этом маленьком городке какой-то лаундерия. Надеюсь, там нормально вещи стирают. Вот так выглядит американская лаундерия. Такая классическая. Знаете, ну это деревушки. В Лос-Анджелесе, конечно, побольше будет. Знаете, тут запах чего? Запах бани почему-то напоминает мне, ну чуть-чуть. Это вот сушилки здесь. Ну, кстати, $30 стоит, недешево, нифига себе. А, нет, это не сушилки, вру, это стиралки тоже. Вот сушилки. Сушилки, получается, у нас по 25 центов. Это за 8 минут, насколько я знаю. То есть, получается, за 32 минуты $1. Ну, недорого. $1 и $3,5 стирка. Грубо говоря, $4,5 все вместе. Мне сейчас нужно было поменять $20, мне дали вот такие вот штуки. То есть, в Лос-Анджелесе там такие машины специальные, в стенках установлены, вы их закидываете, деньги, и они вам автоматически дают. Здесь люди вот, видите, как чем пользуются, раритет, заранее считают, и вот здесь уже указана сумма, что $10. То есть, это вот коинсы, сюда вы их закидываете, получается. Там здесь карту не принимает, деревню все-таки. Вот, и стирать. Подороже стоит, $4. Сошел в какой-то ресторан на диком-диком западе. В общем, здесь это прям такая атмосфера реально Wild West. Рога там еще висят, я помню. Звезды всякие, он Road 66. В общем, все прям как это полагается. Вот цены, кстати, здесь. Ну, цены такие чуть выше среднего, но это ресторан, считается, $14-15. Вот. В среднем, да. В общем, вышел с этого рестика на Диком Западе. Хороший ресторан. Чек встал мне в $22 уже вместе с таксой. Как и в Калифорнии, здесь, к сожалению, или к счастью, я не знаю, есть такс, налог 10%. Оставил $3 им типсов чаевыми. Но ресторан очень прикольный, реально. Атмосфера прям напоминает, на самом деле, как из фильмов вот Диком-Диком Западе. Там всякие вот эти вот там рога буйвола есть, там всякие там Wanted разыскивается и так далее. Сейчас подъехал, смотрите, кого увидел. Осликов. По-моему, это ослики или лошади. Вообще на осликов похоже. Там еще на решетке написано Warning Electric Fence. То есть, короче, не дрогаться, а то решетка током бьет. То есть, капец. Даже можно убить, наверное, мне кажется. Может убить током. Ну что, время сейчас уже 9 вечера, 50 минут. Сейчас еду в отель. На улице разошелся сильный очень дождь. Прям реально, я такой ливень, наверное, года полтора не видел вообще в Калифорнии. Вот в Аризоне увидел. В Калифорнии вообще никогда ливней, кстати, не бывает. Вот если вы когда-нибудь будете в Америке, в Калифорнии, вы, мне кажется, ливень, чтобы увидеть, это шанс 1 на 1000. Не знаю, какое время года, только если зимой, дай бог. Сейчас еду в общем отель, сегодня сделал на Амазоне $300 с лишним, прокачал практически аккаунт. Завтра докачиваю аккаунт и еду в город Седона показывать вам Красные горы. Потом поеду на Гранд Каньон, показывать вам самое легендарное место Гранд Каньон. Оно очень сильно славится. И вообще в целом штат Аризона как раз славится этим каньоном. И потом еще заскочим в пару мест и поедем в Калифорнию обратно домой. Ливень уже практически закончился, чуть-чуть еще дождь крапает. В общем, реально, я вот до этого такие прям лужи прям видел, я не знаю, в них прям можно было утонуть. Благо, сейчас все в порядке. В общем, перед тем, как лечь спать, сейчас время уже 2 с лишним ночи, решил вам показать небольшой рум-тур моей второй уже гостиницы, получается. Нам вот встала за $115 с таксом. Вот, эта гостиница уже поинтереснее, здесь
Кровать теперь одна, king size. Кондей, стол, обычные 2 светильника, какие-то картины непонятные. Тут вот чаек, вот таких вот капсулах он открывается. Вот так я уже попробовал. Ванная. Ну, в общем так, по-обычному. Кстати, я тут уже кайфанул, полежал. В Америке не распространено явление, что люди вот так в ваннах лежат, обычно под душем все моются. То есть я кайфанул, на самом деле. Ну что, у меня сегодня реально добрейшее утро. Сегодня я наконец-то прокачал аккаунт Amazon Flex до 2 уровня. На скриншоте вот здесь увидите то, что я получил 2 левел. Надо набрать именно 650 поинтов, очков, чтобы вы могли с 1 уровня перейти на 2. И далее вы можете уже поменять склад там с этого, например, Prescott Valley, Аризона, или там Феникс, где вы будете работать, на другой любой город или штат, где вы живете. Нужно набрать именно 650 поинтов. Сейчас приехал в казино, играть не буду. Отцу обещал не играть, поэтому, да и типа не на что особо-то. В общем, если там дадут поснимать, обязательно вам сейчас покажу казино. Ну что, вот так выглядит типичное казино в какой-то деревушке в Аризоне. Это, конечно, не Лос-Анджелес, не Лас-Вегас, где казино находится на каждом шагу, особенно в Лас-Вегасе, в аэропорту. Мы сейчас зайдем внутрь, посмотрим, что там располагается внутри. Интересно просто, как там, какие там автоматы. На входе написано, должно быть 21 год, с валидным ID, 24 часа под видеонаблюдением. Блин, надеюсь, не выиграет меня сразу, если я буду снимать. Выглядит прикольно. Вот такие вот тут автоматики. Вот они. Водоманские автоматы. Интересно, тут есть обезьянка где-то, нет? Вот такие тут есть автоматы. В общем, нифига себе здесь сколько всего, представляете? Здесь, оказывается, целый Лас-Вегас. Офигеть просто можно. Вот это да. В общем, я уже уехал оттуда. Не знаю, как вам, но я под впечатлением. Там есть даже люди, которые по 1 центу закидывают. Я думал, что такое невозможно, что там минимум $1. Оказывается, там даже по центам можно играть. Сейчас я по планам поеду, значит, в город Седона, город Красных гор. Вообще, город красных склонов, холмов, гор. Если успею, если не стемнеет. А завтра направимся в Гранд Каньон. Вот такой вот у меня получился маршрут. LA, Prescott Valley, точнее через Феникс, потом город Седона, город красных холмов, гор, потом Гранд Каньон и снова Феникс и Лос-Анджелес. Вот такой вот маршрут. Приехал сейчас в сеть аптек CVS Pharmacy выбирать вам сувениры и вещи со штата Аризона. Если досмотрите ролик до конца, не перематывая желательно, вы увидите в конце розыгрыш, который будет проходить в моем телеграм-канале. Кстати, кто не подписан, здесь будет QR-код, переходите. Там я выкладываю все время ежедневно свою жизнь в США, провожу розыгрыши на деньги, на Telegram премиум, а также разыгрываю вещи с разных штатов. Сейчас, в частности, буду разыгрывать с Аризоны, так как здесь нахожусь. Специально для вас пришел в магазин, чтобы выбрать вещи. Друзья, шмотки будут отпад. Всем рекомендую залетать в мой Telegram, все условия будут там. Вот разные кепочки Аризоны. Я, кстати, уже родителям прикупил, маме, папе. Смотрите, какая есть интересная стопка для водки. Для чего это? Типа можно обмануть людей, что это бутылка отколотая. Если кто меня смотрит из Калифорнии, из LA или из Сан-Диего, или, например, из города Ирвайн, это тоже в Лос-Анджелесе находится, или, например, из Портленда, имейте в виду, это все отправлять буду через компанию SDEC. Эту компанию держит мой друг. Это не реклама, это просто рекомендация. Поэтому, если вы живете в Калифорнии, рекомендую обращаться в SDEC. Все ссылки по этим компаниям, где они находятся, будут в описании, чтобы вы могли, например, прийти, отправить вещи в Россию или в страны СНГ. Это сейчас очень удобно, быстро и легко. Взял вам кучу вещей. Все показывать не буду. Все увидите в конце ролика. Вот, ребят, что не сделаешь ради подписчиков? $85. Все для вас. Город, который находится на высоте 5000 футов. Здесь проживает всего 450 человек. Называется он Джереми. Находится на горах. Проезжаю сейчас его мимо. То есть город прям реально находится на горах, ребят. Вы представляете, всего 500 человек живет. И из них 95% американцев коренных и 4% только иностранцев. Прям реально на самом деле дикий запад. Ну что, у меня сегодня типа доброе утро, хотя уже день.
Вот переночевал я, к сожалению, в машине. Мне не стремно это признать, потому что здесь отель стоит самый дешевый $270. Это too much, как я считаю, это очень дорого. Сзади меня находятся очень красивые горы, склоны Сидоны. Вот, они имеют такой интересный антураж, красный цвет. Сверху, вот, если бы чуть пораньше вам показал, где-то часика 2 назад, после рассвета, там небо прям окутывало эти горы, то есть оно прям в них прям было очень круто смотрелось. Но, к сожалению, я проспал, сейчас пойду завтракать и показывать вам обзор этого города, далее поедем на Гранд Каньон. Еще забыл добавить то, что этот город находится в штате Аризона между городом Флагстафом и центральным городом Феникс. Город назвали в честь женщины Сидоны Шнабли, это первая жена поселенца, ну, самого мужа, получается, в этом городе. А вообще, первые племена, которые основали этот город, они назывались так: Синагуа, Юта, Авахо или Навахо и Апачо. Были 4 племени, которые изначально, прежде чем этот город назывался Сидоной и вообще в целом заселился людьми, первые поселенцы именно были эти племена. Вот. И вообще ходит миф, то, что здесь вот эти горы считаются как порталами к духам. То есть эти племена, индейцы, считали то, что эти горы созданы для того, чтобы перезарядиться, как iPhone без подзарядки, понимаете? Чтобы вы сюда приехали, зарядились этой энергией. Я бы это оценил как волшебство, не знаю. И то, что тут есть 4 стихии. Но про это чуть-чуть попозже. Точнее, не стихия, а 4 энергетические ветки. А то сейчас подумайте, я скажу: вода, земля, воздух и огонь. Нет, это не так. Да, имейте в виду, как приедете в Сидону, если здесь вдруг будете путешествовать. Здесь везде все дорого, везде все платно. Кофе даже самый дешевый, смотрел, $9 стоит, хот-дог 12. Платная парковка, вот цены за платную парковку. Первые 15 минут бесплатно, потом $2 час. Ну, давайте оплатим за час. $4 2 часа. В общем, недешево. Ну, точнее, как бы это недорого, но в любом случае в таком вот городке в маленьком, где там проживает 1050-70 человек, дороговато, как будто парковка платная, везде все ограничено. В общем, очень туристический город. Нашел более-менее престижное место. Вот кофе в среднем $6-5 стоит. Такие вот тут у них местные пироги с пеканом. Это грецкий орех, шоколадный есть, chocolate. Ну, тоже достаточно недешево. То есть вот слайс $9 за кусочек пирога. Он буквально вот такой вот маленький. Кофе, то есть $15 сейчас станет кофе, средний размер и пирог. То есть имейте в виду, если поедете в Сидону, здесь очень дорого реально. Вот такой вот мороженое, айскрим, например, рожок стоит сколько? $10. В Лос-Анджелесе такое $5 за 5 купите, максимум за 6. Ну что, друзья, позади меня Красные горы. Это как визитная карточка Сидоны. Сюда приезжают многие туристы для того, чтобы перезагрузиться или помедитировать. Вообще это считается энергетическим центром Земли. Здесь есть так называемые вортексы, места силы, где, повторюсь, люди приезжают, чтобы перезагрузиться, помедитировать, почувствовать этот прилив энергии. Многие эти горы состоят в основном из песчаника, которым миллионы лет, и тем самым придают им такой вот красноватый оттенок. Немножко полюбуемся этими еще местами и поедем на следующую локацию. Последняя локация перед моим дальнейшим путешествием. Надо сейчас здраво перекусить, подзарядиться. Заехал в какой-то индийский ресторан. Посмотрим, что здесь за кухня. А тут, оказывается, сувениры продаются. Блин, забавно, здесь даже дрова продаются, прикиньте. Тут дрова покупает. Неужели нельзя вырубить где-то? Странно. В общем, захотел вам взять монетки вот такие вот. Тут надо положить 50 коинсов, 50 центов, но
Тут похоже, что-то не работает. В общем, сейчас пытаются исправить проблему. Хотел для вас сувенир, в общем, прикупить, чтобы потом разыграть в своем телеграм-канале. Кстати, кто еще не подписан, ссылка будет вот здесь, QR-код. И все ссылки тоже в описании. В общем, добавляйтесь, там я выкладываю всю свою жизнь про США. Надеюсь, получится починить. Пока перекушу, покушаю. Взял такой бургер. 12, баксов стал, капец, ужас. Цены, конечно. В общем, такая ситуация. Пока ехал до города Флагстаф, уже, наверное, до 5-й город в штате Аризона, ударил случайно об бордюр, причем с приличной силой, наверное, миль, 20-25, на самом деле было сильно, переднюю правую шину и повредил ее достаточно сильно. И как я вижу, тут с диском проблема. В общем, как назло, сегодня суббота, тайр-центр не работает в этом городе, то, что и завтра тоже не работают. Придется поменять заднюю шину на переднюю правую, заднюю правую на переднюю правую. И надеюсь, я дойду до Гранд-Каньона и потом вернусь в Лос-Анджелес, потому что реально опасно все-таки. Мне до Гранд-Каньона еще ехать 70 миль, а потом еще до Лос-Анджелеса. Сколько? 500 миль. Вот такая неприятная картина, в общем. Вот то место, где я задел. И здесь, получается, поврежден именно диск. Ну, как бы литой у меня получается, но я его все равно так нормально так ушатал. И вот здесь вот такая прям трещина лютая. Но она вот туда внутрь уходит. То есть там прям будет видно. Ну что, это последний день путешествия. Сейчас нахожусь рядом с сервисным центром Complete KRK. Это практически единственное место, которое работает в этом Флагстафе. Попросил их заменить 4 колеса, точнее 2 задних перекинуть на 2 передних. Они сказали 29.99 plus tax, то есть это 30 баксов плюс 10%. В общем, имейте в виду, что если в воскресенье где-нибудь в путешествие в Америке попадете, на такие вот колеса там проколите, ходите на бабки, еще и не факт, что найдете где-нибудь сервисный центр. Но в любом случае сейчас придется согласиться, поменять и ехать на Гранд-Каньон. И да, реально режим работы, они работают с 8 до 5:30 каждый день. Сейчас девушка на рецепе из этой компании позвонила в другую компанию, Sam's Club Battery, что-то такое, Tire Battery. В общем, находится она, вот здесь будет адрес прикреплен, вдруг кто-то будет в этом Флагстафе, вы можете туда доехать и поменять шину в любой день, они работают каждый день. И повезло мне, что у них есть именно моя шина. В общем, мне несказанно повезло, сейчас проверили каким-то датчиком специальным мое колесо, такие говорят, are you okay, you're okay, типа, you can going to drive Grand Canyon и Лос-Анджелес, типа, спокойно езжай, все в порядке, в общем, все, поехал тогда, путешествие дальше. Блин, какие же здесь просто атмосферные виды крутые. Прям непередаваемая красота. Этот штат Аризона мне реально запомнился вот этими моментами с горами, с холмами, со всякими лесами. Такой штат очень интересный вообще. Надеюсь, Гранд-Каньон мне принесет сейчас более масштабные эмоции. Я приеду там, пофоткаюсь, посмотрю все эти виды. Расскажу вам немножко предыстории про этот Гранд-Каньон обязательно. Вот, потому что я заранее подготовил информацию, которую в интернете посмотрел. Подъехал на Гранд-Каньон, тут такой КПП, не знаю, сколько это будет стоить, в общем, сейчас узнаем. В общем, сказали, что вход бесплатный, дали мне вот такую вот карту, не знаю, видно, не видно, сейчас, в общем, остановлюсь и буду смотреть, куда ехать. В общем, вот такая вот карта, Гранд-Каньон, Pocket Map, мы сейчас находимся, получается, вот в этой точке, пойдем сейчас вот сюда и потом на Village. Мы сейчас в визит-центр. Огромная карта. Ну, здесь достаточно много мест. Я думаю, часа за 3-4 я успею все посетить. Вот располагается здесь, вот написано точки, куда мы можем доехать. Вот сколько миль, сколько в километрах, в милях. Указаны всякие стопы. Westwood, Eastbound. Описание. Где есть бесплатный паркинг. Где есть туалеты указано. В общем, все для людей. Ну что, вот я и добрался до этого знаменитого Гранд-Каньона. Просто без слов.
Сейчас пойдем вон туда, вон в ту сторону. Сам Гранд Каньон протянулся на 450 километров и местами глубиной до 1800 метров. Эти скалы формировались более 5 миллионов лет, когда река Колорадо прорезала себе путь через горные породы. Прикиньте, друзья, 5 миллионов лет. Эти горные скалы уже более 5 миллионов лет. Я не могу себе представить. Просто восьмое чудо света. Теперь в моем плане путешествий можно поставить галочку, что я был на Гранд Каньоне. Пока что это одно из самых крутых мест, где я смог побывать в Штатах. И, кстати, новый штат Аризона, да. Первый штат. Первый был Калифорния, это второй получается. Смотрите, что меня больше всего удивило, что эти горы, они идеально ровные. Прям как чистый лист бумаги. Навсегда запомнится это место, даже если я здесь буду всего один раз, именно сегодня. Просто верьте в себя, я говорю это практически в каждом ролике, исполняйте свои мечты, надейтесь на лучшее. Жизнь одна, надо проживать ее по максимуму, с кайфом, как есть. Вот эти скалы, на которых сейчас стою, им сотни миллионов лет. Верхние слои этих скал образовались более 270 миллионов лет назад, а нижние слои, которые находятся внизу каньона, им более 1,8 миллиарда лет. Представьте, пока люди только начинали свое существование в человечестве, этот каньон, эти скалы уже пережили вулканы, ледники и всякие разные землетрясения там и так далее, которые случались на Земле. Здесь чувствуешь не красоту, здесь чувствуешь время и историю. Мне тут подсказали одно секретное место, какой-то человек. В общем, у меня сел стабилизатор, пришлось использовать штатив. Сейчас сюда буду спускаться и показывать вам, что за секретное место. Тут какой-то есть обход, где можно пройти. Сейчас будем спускаться. Что здесь? Надеюсь, нас за это никто не оштрафует. А то уже в моем путешествии хватит приключений. То колесо сдулось, точнее не сдулось, а бордюр ударил, то там оштрафовали меня за превышение скорости, то еще что-то. Там люди фоткаются. Я думал, этого места уже нету, оказывается, оно есть. Сейчас туда залезем. Вон тот, что мне подсказал, как сюда пройти. Вон он идет, легенда. Вот именно те скалы, вот эти вот слои, про которые я вам говорил, которым более 270 миллионов лет, именно в верхних слоях. Самое крутое место в Гранд Каньоне, где можно пофоткаться, здесь нет ни одного человека. Все находятся либо там, либо там. Но, как говорится, там про красоту что-то говорится, но я скажу так, что не сделаешь ради подписчиков. В общем, такая ситуация неприятно произошла. Сначала у меня сел стабилизатор, потом у меня сел iPhone. Камеру я, оказывается, с собой не взял. Короче, все пошло под одно место. Поэтому все, что успел вам показать, снять. Надеюсь, вам понравится это в контенте. Потому что, блин, вот нет у меня пауэрбанка, к сожалению. Есть провода, но вот пауэрбанком я не обнарядился, так скажем. Вот, сейчас поеду обратно в город Феникс. Где-то мне ехать часа 2,5, показывает примерно 3. Надеюсь, к 7 вечера доберусь. Там куплю отцу сувениров, как хотел, вот, и потом поеду в LA. Не знаю, сколько буду ехать, наверное, часов 10 минимум. Еще мне надо в Феникс заехать, 3 часа туда, и что-то оттуда часов 6, в общем. Плюс еще надо где-то отдохнуть. 10-11 часов минимум, может даже больше. Ой, будет очень далеко опять возвращение.
Не забывайте досмотреть видео до конца, так как те сувениры, которые я купил в городе Прескотт-Валли, тоже в этом штате, обязательно разыграю в своей телеге. Все ссылки, не забывайте, будут в описании. Вот. Ну что, поехали обратно. Ну что, мои дорогие друзья, надеюсь, вам понравилось это большое путешествие по штату Аризона. Мы с вами посетили аж 5 городов. Это Феникс, это Прескотт-Валли, Прескотт, Седона, Флагстаф, и даже я заскочил в Джереми. Правда, Джереми я не снимал, там были вот извилистые такие горы, там я ночью там проезжал. Надеюсь, вам понравилось это видео. Поддержите мой канал, пожалуйста, подпиской, комментарием, лайками. Не забывайте писать ваши впечатления об этом видео. Не забывайте подписываться на мой телеграм-канал, так как там будет конкурс со сувениров с города Прескотт-Валли. Но по сути это и есть штат Аризона. Я там накупил вам сувениров около 100 баксов или на 100 баксов, точно не помню. Мы с вами увидимся в новых выпусках. На связи был Of Course. Всех обнял.